За прогнозами на найбільшій частині території країни з 1 по 5 квітня очікується значне підвищення температури повітря. Це потягне за собою інтенсивне таяння снігу, якого у березні а випало несподівано багато. Корстень – не виняток. С 1 по 28 марта у нас выпало 100 мм осадков, при норме 34 мм, то есть 300% к норме выпало осадков. Это возможно к тому, что приведет, что при, с 1 апреля у нас ожидается интенсивное уже потепление, порядка 10-12 градусов будет днем, то может быть поднятие речки Уж, то есть на сегодняшний день 208 сантиметров уровень речки Уж, то возможно по метеообстановке, и по тем прогнозам, которые мы имеем, может подняться от 50 сантиметров до 1 метра. То есть может быть, быть она в районе 3 метров. Это в принципе все в пределах нормы. То есть подтопление по тем планам, которые у нас есть в отделе по гражданской защите, то возможно только может быть огороды подтоплены по улице Селезневой, по улице Набережная. Незвична кількість березневих опадів створила для мешканців міста певні проблеми. Більше всього, опади завдали шкоди власникам приватних будинків, адже вони найбільше постраждали від підтоплення. На сьогоднішній день снігу в місті ще багато, констатують працівники метеостанції, тому слід бути готовими до таяння снігу. по тем съемкам, которые провела метеостанция, в поле у нас от 16 до 20 сантиметров и в городе на площадке по проведению сбора информации, там у них порядка 9 сантиметров. И учитывая то, что метеостанция дает о том, что грунт у нас промерз, промерз до 10 сантиметров, возможно при быстром таянии снега может быть подтопление в некоторых улицах, те, которые у нас были подтоплены с 13 по 17 марта. Во-первых, это улица Жмаченко, это улица Базарная площадь, улица Свердлова, Космонавтов, Черняховского. Поэтому хотел бы обратиться к тем жителям города Корстыня, которые уже имели, как говорится, горький опыт подтопления, чтобы посмотрели те ливневые канавы, которые проходят возле их домов, те ливневые приемные колодцы, которые есть, чтобы сами не ждали, когда коммунальные службы приедет прочистит или когда начнут уже спасать, подчистили для того, чтобы не было подтопления дворов и домов. Ми ще раз нагадуємо, що з понеділка, 1 квітня, очікується значне потепління. Тож у вас є ще час підготуватися до таяння снігу.